Здесь такая грязюка. Только не лази туда, ты весь грязный будешь. Колесо какое-то. Чего? Я туда, на камни. Ничего не говорить, улыбнуться. Что надо говорить? Всем привет, с вами я. Олежка. На гору камней? А пойдем. Кстати, всем привет, с вами я, Супер Олежка. Сегодня мы будем зажигать спички и бросать в камни. Да. Точно. Я туда, советую посмотреть как. Хорошо, хорошо. Посмотрите, у вас голова вот этого не крутится случайно, посмотрите. Кстати, если вы не поставите лайк, я приду к вам домой и дам вам по башке палкой. Смотри, там может лужа треснуть, иди сюда, лед треснуть, иди ко мне. Кстати, если вы помните видео про футбол, тогда ставьте лайки и подписывайтесь на канал. А иначе, кто не подпишется и не поставит лайк, тому фак. Тому фак вот. Не можно. Пойдем. Сегодня мы вот в эти камни будем кидать спички. 100% мы в снег будем кидать спички, а не в камни. Залезаем на эту гору. Пап, дай камень. Вот смотрите, куда Руслан бежит, подержи. Смотрите. Идем. Если что, вот это я. Вы мое лицо, наверное, уже знаете. Короче. Кстати, не забудьте нажимать колокольчик, иначе то же самое фак. Так что все. Смотрите, куда Руслан бежит. Что ты делаешь? Подожди меня. Короче, смотрите. Вы вот уже знаете вот этого. Знаете, почему мы не снимали видео так долго? Потому что у меня горло, сначала горло охрипло, потом если что, я не расскажу, что было. Вот если вы наберете 100 миллионов тысячи, ну где-то 3000 лайков, не надо туда идти. Если вы наберете 3000 лайков, вот, нарисован лайк, тогда мы снимем следующее видео. Кстати, прекратите там написать в комментариях, что там алло, там что-то. Все, прекратите, иначе вам тоже факт. Ну ладно, ну все, ладно. Давай. На. Я залезаю на Может, ее здесь оставишь? Зачем? Она мне нужна. А, там в карман сходи. Нет. Ладно, заберу когда. Тебе не опасно там, Руся? Больше дальше, вот где Руся, стой, дальше не лезь. Да не лезь дальше. Не, больше не надо. Не, все, Олег. Я говорю, хорош, больше не лезь.
грязь, давай вот здесь выйдем. Ну пускай грязный, ничего страшного, отстираю. Новый можно купить. Да, эти уже протерлись. Да, эти Пойдем. все равно мне не нужны, может другие купить. Смотри! Вау! Мешки с чем-то. Вот мы так раньше ходили постоянно. Я когда маленький был, так же шарился у себя. А, кстати, помните, мы с братом когда-то тоже. здесь уже были когда-то. Да. Видео не снимали. Ой, только не кидай. В лужу хочешь? В лужу кинь. Пойдем туда. Юху! Лёд покупать. Ладно, пойдем, на обратном пути пробью. Что ты хочешь? Пойдем вперед. Пошли! Если вы не знаете, знаете, почему мы не снимали видео? Да, почему? Потому что мы в школе были, я уже в школе. Да, он же в школу ходит. Да, Первый всем класс. это уже неинтересно, да. Ага. Всем это неинтересно. Да всем интересно. Но он ходит, короче, в школу. О! Ты знаешь, что это такое? Это вот это футбольное поле, короче, они хотят сделать. Вот эта штука, это футбольное. Помнишь, я тебе говорил, а ты думал, что я тебя обманываю? Они здесь хотят строить футбольную эту штуку. Вот, смотри, ворота. Как один. Это кажется... А, это здесь дучик строит. Дутик, да. Это дучик. Ну как бы, я теперь в футбол не играю, я теперь в баскетбол. Ты теперь не играешь в футбол? Вот, смотри, ворота они где-то старые Ну нашли. бывает. Да ладно, футбол тоже можно сыграть. Бывает, играю, конечно, очень редко. Но теперь я играю в баскетбол, типа что-то. Вау, даже она. Ну, А где они поле вытащили? не знаю, стырили где-то. Оно где-то лежало, а это не новое, оно где-то бушное взяли. Видишь, ворота. Жалко. Вот, смотри, вот эта штука, смотри, сиденье. Вон вот эта штука. Да, это, А вот штука, чтоб надувать, красная. это кажется дучик. Да, это дутик. Смотрите, кстати, мы снимали видео летом, а теперь весна. Ага. Ну сейчас 21, какое там число? А, черт его знает. 24. Пойдем, Русь. А, сейчас 24. А там тяжело. 24 февраля, короче. Ну, короче, смотрите. 24 февраля. Да ты не сможешь, оно под землей. Руся, пойдем. В Пойдем. комментариях, что